Всем здравствуйте! Вас приветствует Марусь на своем канале. И хочу с вами сегодня поделиться рецептом для лечения бронхиальной астмы. Также эту смесь можно использовать как отхаркивающую, отводящую мокроту, используя при кашле и при лечении простудных заболеваний. Но вообще эта смесь очень хорошо лечит бронхиальную астму. Для этого нам нужен корень хрена. Примерно делается 1 к 1. То есть одна часть хрена, одна часть меда. Мед можно взять любой, цветочный, липовый. Какой вы любите, такой берем. Берем хрен. Я его прокручиваю через мясорубку, а чтобы не застревали волокна, я делаю вот такие продольные надрезы. Тогда хрен хорошо прокручивается и не застревает в мясорубке. На мясорубку одеваю пакет для того, чтобы не сильно жгучести не нахвататься, потому что сейчас будут выделяться фитонциды, которые будут очень сильно жгучими. Помимо полезных свойств хрена, таких как лечение простудных заболеваний, лечение бактериальных заболеваний, он еще и содержит огромное количество витамина С. А это очень хорошо для нашего организма. Хрен мы прокрутили. Перекладываем в баночку, емкость, где вы будете хранить лекарства. Заливаем хрен медом в соотношении 1 к 1 где-то. Перемешиваем. Смесь нашу закрываем. Вы можете сделать любым объемом, неважно. Принимается данное лекарство по чайной ложечке 2 раза в день для лечения бронхиальной астмы, кашля или как отхаркивающее. Храним в холодильнике, в прохладном месте. Всем, кому понравился наш рецептик для лечения дыхательных путей, поставьте нам пальчик вверх. Не забудьте подписаться. Всем до новых встреч. Пока, не болеем.